ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Слава нашему Господу. Gloire à notre Seigneur. Мы пришли сюда, Nous sommes venus dans cet endroit чтобы поклониться нашему Господу, pour adorer notre Seigneur, чтобы иметь общение с Ним. pour avoir la communication avec lui. Это то, что первоначально должно стоять у нас цель, Et когда c'est мы ce идем qui сюда. doit être notre objectif principal quand nous venons dans cet endroit. Чудесные люди, приятное общение. Des gens merveilleux, une bonne communication, communion. Это сопутствующие блага, которые мы получаем здесь. Et cela représente la grâce que nous recevons ici. Но первое, что мы получаем, Mais ce que nous recevons avant tout, это духовную пищу c'est la nourriture spirituelle и общение с нашим Отцом. et la communion avec notre Père. Он говорит, чтобы мы приходили к Нему, Il dit que nous venions à lui чтобы мы никогда не боялись. et que nous n'ayons jamais peur. И о том, что Он знает нас. Du fait qu'il nous connaît, В Матфея 10 главе 28 стих dans l'évangile de Matthieu, le chapitre 10, le verset 28, Он сказал так: il a dit ceci. «И не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить, а бойтесь более того, кто может и душу, и тело погубить в гиене». Et n'ayez pas peur de ceux qui tuent le corps, et qui ne peuvent tuer l'âme, mais plutôt craignez celui qui peut détruire et l'âme et le corps en enfer. «Не две ли малые птицы продаются за осарий, и ни одна из них не упадет на землю без воли Отца вашего? У вас же и волосы на голове все сочтены. Не бойтесь же, вы лучше многих малых птиц». Deux moineaux ne se vendent-ils pas un sou, et pas un d'eux ne tombera à terre sans la permission de votre Père. Mais les cheveux même de votre tête sont tous comptés. N'ayez pas peur donc. Vous valez mieux que beaucoup de moineaux. «Итак, всякого, кто исповедует Меня пред людьми, того исповедую и Я пред Отцом Моим Небесным. А кто отречется от Меня пред людьми, отрекусь от того и Я пред Отцом Моим Небесным». Quiconque donc qui me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est au ciel. Mais quiconque me réunira devant les hommes, je le réunirai aussi devant mon Père qui est au ciel. Когда мы идем в Дом Божий, Quand nous venons dans la maison de Dieu, мы исповедуем пред всеми, что мы исповедуем Господа нашим Спасителем. nous confessons devant tout le monde que nous croyons en notre Seigneur, notre Sauveur. Наши соседи, наши друзья, Nos voisins, nos amis, они слышат этот звук замка, когда вы закрываете дверь. ils entendent ce clé quand vous fermez votre porte. Рано утром в воскресенье, уходя, Dimanche le matin quand vous partez de chez vous, и вы не идете с многими пакетами, чтобы делать покупки. et vous n'allez pas avec beaucoup de sacs pour aller faire des achats. Вы одели лучшую одежду, Vous êtes très bien habillés. вы подготовились, расчесались, чтобы идти к Господу. Vous vous êtes préparés pour aller dans la maison de l'Éternel. Вас могут спросить, куда так рано? On peut Можно vous было poser бы la поспать. question. Pourquoi vous allez plus tôt comme ça, vous allez où et pourtant pour prendre le temps pour dormir. C'est un week-end. Но мы идем, чтобы встретиться с нашим Отцом. Nous allons pour rencontrer notre Père. Давайте мы встанем и будем молиться. Et nous allons nous mettre debout pour prier. Мы поблагодарим за то, что мы имели эту возможность сейчас прийти. Et nous allons remercier parce que nous avons eu cette opportunité de venir ici aujourd'hui. Немногие имеют этого. Ce n'est pas beaucoup de personnes qui ont cette opportunité. Сейчас вышел новый список от тех стран, которые гонят христиан. Et maintenant, il y a une liste qui est sortie des pays là où les chrétiens sont persécutés. И вы можете считать там первые 10, 20, 30 стран. И это большой список. Et vous pouvez voir dans cette liste, il y a 10, 20 pays. C'est une grande liste. 5-6 тысяч людей просто умирают за то, что они верят в Иисуса Христа. 5-6 000 personnes sont tuées parce qu'ils croient en Jésus-Christ. Нам никто ничего не говорит здесь. Ici, personne ne nous dit absolument rien. Нам не плюют в лицо. On ne crache pas sur nous. В нас не кидают камни. On ne nous lapide pas avec les pierres. Нам ничего не угрожает. Il n'y a absolument rien qui nous persécute. Но как мы ценим это общение?
comment nous valorisons cette communion? Какую цену мы готовы платить за то, чтобы быть в общении с народом Божьим? Quel est le prix que nous sommes prêts à payer pour être en communion avec le peuple de Dieu? Какую цену мы платим, чтобы почувствовать прикосновение нашего Отца? Et quel est le prix que nous payons pour sentir le contact ou bien la communion avec notre Père? Или это просто так, Ou bien по c'est накатанной? juste comme ça? Все привычно. Tout on fait par habitude. И мы уже этого не ценим. Ou bien nous ne valorisons plus cela. Потому что нам это ничего не стоит. Parce que cela ne nous a pas coûté quelque chose. Пару долларов на бензин, On a payé quelques dollars pour l'essence немного проехаться. et on a pris le transport pour venir. Пусть это будет очень дорого для нас. Et que cela soit valeureux pour nous. Когда мы очень часто держим какие-то дорогие вещи, Et quand nous contenons ou bien nous gardons des choses qui coûtent très cher, это может потерять ценность в наших глазах. et ça peut perdre la valeur à nos yeux. Но восторг должен остаться всегда. Mais tout doit toujours, dans le Père, ça doit toujours demeurer en nous. Когда мы знаем, на какую дорогую цену заплатил Христос, Et quand nous savions quel est le prix valeureux que чтобы le мы Christ были avait payé, сегодня здесь. que pour que nous soyons aujourd'hui dans cet endroit, Чтобы мы могли назвать друг друга братьями и сестрами. que nous puissions appeler les uns et les autres frères et sœurs. Это Его кровь, Et c'est son sang. это Его жертва. Et c'est ce qu'il a accompli à la croix. Давайте будем молиться. Et nous allons prier. Дорогой Господь, слава и хвала Тебе за милость и любовь Твою, которую мы имеем. За то, что, Господи, сегодня, здесь и сейчас мы, Господи, можем преклонить свои, Господи, колени, преклонить свое сердце, Господи, низко пред Тобою, принести, Господи, все нужды и проблемы пред Твой престол благодати. Господь Иисус, спасибо Тебе, что многие, которые не имеют этой привилегии, мы имеем. Господь Иисус, за ту цену, которую Ты заплатил, мы благодарны Тебе, что Ты вырвал нас из рабства греха, из рабства, Господи Боже, плена этого, которое гнило, Господи, висело над нами этим гнетом. О Бог наш, мы благодарны Тебе, что мы пришли к Тебе, труждающиеся и обремененные, и Ты освободил нас. Ты подарил нам новую жизнь в Иисусе Христе, и мы новое творение. Слава и хвала Тебе, наш Бог. Храни, Господь, нас в наших мыслях, Господи, чтобы мы не осуетились, сидя здесь, когда мы слушаем Слово Твое, чтобы это, Господи, Слово, оно падало в наши благодарные сердца, благоприятную почву, которая бы приносила плод, чтобы наши мысли, наше сердце и наши уста были вместе, Господи, соединены в хвале Тебе, когда мы будем славить Тебя, Господь Иисус, чтобы мы не улетали мыслями куда-то в свои проблемы, в свои переживания, еще куда-то. Мы слагаем это сейчас здесь у ног Твоих и просим Тебя, Господь, благослови. Дай нам, Господи, окунуться, Господи, в Твою реку благодати, быть, Господи, с Тобою близко, чувствовать Твое прикосновение, быть, Господи Боже, в Твоем потоке, Господи, чтобы слышать, что Ты хочешь говорить нам сегодня, что Ты говоришь церквям. Господь и Бог, мы славим Тебя, мы благодарим Тебя, мы величаем Твое святое имя, ибо Ты один, Ты тот, кто достоин славы, чести и хвалы. Аллилуйя! Ты агнец закланный, достоин Ты принять честь и славу. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Тебе, наш Бог! Мы будем славить Тебя и будем поклоняться Тебе, ибо только Ты один на небе и на земле. И только этим именем мы спасемся, именем Иисуса Христа. Аллилуйя! Ты отдал себя, Господь Иисус, за нас. Мы благодарны за Духа Святого, который сегодня в нас, который с нами сегодня здесь. Аллилуйя! Который окутывает наши сердца и который, Господи, заботится о нас. Мы благодарны, что мы не оставлены сиротами, мы не забыты Тобою, и мы благодарны Тебе. Одному Тебе слава и честь. Аллилуйя! Аминь. Господь Саваоф, свят, свят, Господь Саваоф, свят. Прояви себя на этом месте, святой. Господь Саваоф. Аллилуйя. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Et nous te glorifions, Seigneur. Tu nous protèges de nos ennemis.
Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Болезнь это не благословение, болезнь это твой враг. La maladie n'est pas une Бог bénédiction, c'est un ennemi. защищает тебя от болезни. Et Dieu te protège de la Бог maladie. защищает тебя от проклятия. Dieu te protège de la Бог malédiction. защищает тебя на всяком месте, где бы ты ни оказался. Dieu te protège en tout О, endroit où tu te Господь trouves. Саваоф. Oh Seigneur Sabaoth, Слава вся да будет ему и que честь. toute la gloire et l'honneur te Аллилуйя. reviennent. Alléluia. Спасибо тебе. Nous te Во remercions. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. И давайте мы сейчас помолимся за детей. Et nous allons Послушай prier руки. pour les enfants. Аллилуйя, Господь Божий, мы Аллилуйя. благодарим Тебя. Nous te remercions. Спасибо, что Ты с нами, Господь. Merci que tu es avec nous. Ты, Господь Саваоф. Tu es le Dieu de Sabaoth. Ты защищаешь нас. Tu nous protèges. Значит, Ты защищаешь наших детей. Ça veut dire que tu protèges nos enfants. На всяком месте. En tout endroit. Боже, от влияния пагубного, Господь. Dieu, de l'influence de ceux qui veulent faire du mal, Ты защищаешь их. tu les protèges. Не на всяком месте, Боже, мы с ними. Pas à tout endroit nous sommes avec Но eux, Ты с ними на всяком месте. mais tu es avec eux en Мы tout передаем endroit. их, Боже, в Твои надежные руки. Nous les donnons dans tes mains, Seigneur. Храни их. Protège-les. Мы благословляем, Боже, сегодняшнее служение Nous воскресное, Господь. bénissons le ministère aujourd'hui pour les enfants. Благослови, Боже, учителей. Bénis les enseignants. Пусть Твое Слово сеется, Господь. Que ta parole soit sémée en eux. Потому что всячески Parce qu'en tout, Ты говорил, Tu déclares чтобы не препятствовали детям прийти к que Тебе. n'empêche pas les enfants de venir à toi. Поэтому, Господь, мы так же, как церковь. Voilà pourquoi nous, comme Боже, мы Église, способствуем тому, et nous permettons чтобы cela, дети были представлены Твоему Слову. que les enfants soient exposés à ta parole. Да, Господь. Oui, И Seigneur. мы верим, Et nous croyons что Твое Слово формирует их. que ta parole va Мы les верим former. в силу Твоего Слова, Nous croyons dans la puissance de ta parole который формирует, Господь, их мышление. et qui forme leur И в intelligence, свое leur время, pensée. Господь, Et en leur temps, они примут Тебя как Господа и Спасителя. ils te recevront comme le Seigneur, comme leur sauveur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Прославься в их жизни. Sois glorifié dans leur vie. Мы также, Боже, благословим, Боже, учителей. Nous bénissons également les Во enseignants. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Благословим так тех детей, Bénissons également les enfants которые, Боже, не смогли быть сегодня. qui n'ont pas pu être Возможно, ici. они атакованы болезнями. Peut-être ils sont Мы attaqués par la провозглашаем maladie. Твое исцеление Mais в nous телах. déclarons ta Да, guérison Господь, мы dans говорим leur corps. исцеление. Nous disons Через guérison кровь Иисуса Христа. au travers du sang Через de раны Jésus-Christ. Иисуса. Au travers des meurtrissures Библия de говорит нам, Jésus-Christ. La Bible что déclare, ранами Твоими par tes есть meurtrissures, исцеление. il y a la Мы guérison. верим в это и мы провозглашаем Nous это. croyons en cela et nous déclarons cela. Мы благословим всех детей, Nous Господь. bénissons tous les Во enfants, Seigneur. имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire Пожалуйста. à Dieu. Спасибо. Прославление большое спасибо. Un grand merci. Слава Богу. Beaucoup И d'adoration. сейчас у нас есть время для... Также, пожалуйста, садитесь. Есть время для свидетельства наша сестра. Asseyez-vous, il y a le temps du témoignage pour notre sœur. Будет свидетельствовать, поэтому, пожалуйста. Elle a un можете témoignage qu'elle veut становиться. partager avec nous. Привіт. Хто мене не знає, мене називається Евеліна. Я свідетельствую не часто. Це Bonjour, ceux qui ne me connaissent pas, je m'appelle Evelyne, je ne fais pas de témoignage souvent. я дуже давно не була на сцені, тому переживаю. Et voilà pourquoi je m'attendais à faire ce témoignage, voilà pourquoi je veux le partager avec vous. Я віруюча з дитинства, я родилась в віруючій сім'ї. Мій папа був пастирем в Україні. Je suis chrétienne depuis ma naissance parce que j'ai grandi dans une famille chrétienne et mon père est pasteur en Ukraine. Но його не стало в 12-му году, і із-за цього, можна сказати, я дуже сильно віддалилась від Бога, і в мене були дуже з ним сложні відношення. Et par la suite, à sa mort, je suis parti du Seigneur et ça a été difficile pour moi. Но коли я приїхала сюди, в Et quand je suis venu в ici, мене була велика цель наладити відношення з Богом. Я дуже хотіла до нього вернутися в його любов. et j'avais un objectif de revenir dans l'amour du Seigneur et de continuer à le servir. І на днях в мене случилось, можна сказати, таке душевне состояние, в якому я просто дуже сильно нуждалась в Богі, і він просто, можна сказати, наповнив моє серце своєю любов'ю. Et dans un certain temps, j'ai remarqué que dans mon cœur, c'est comme si j'avais un besoin au niveau de mon esprit et que Dieu a rempli mon esprit. І я розумію, що без цього я б до Бога йшла дуже сильно довго. Et je Comment? sais que ça m'a pris beaucoup de temps de revenir vers Dieu.
Но сейчас я нахожусь на отношениях с Богом до тех, до яких я стремилась, и я очень цьому рада. Et maintenant, j'ai la relation avec Dieu comme je voulais avoir par le passé et je suis très contente pour cela. І я дуже рада, що я знаходжусь в цій церкві і що ця церква мені допомогла прийти до Бога. Et je suis reconnaissant à Dieu que je suis à l'église et l'église m'a aidé à revenir vers Dieu. Все. Et voilà mon témoignage. Alléluia. Dieu. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Alléluia. Я думаю, что это то, что самое важное. Je pense que ce qui est de plus important, Когда человек quand une personne осознает, reconnaît что его отношения с Богом восстановлены. et que sa relation avec Amen. Dieu a été Нет rétablie. ничего лучшего. Amen. Il n'y a rien de mieux que ça. Знаете, есть Il y a- иногда религиозное хождение. Il y a la marche religieuse. Иногда есть моменты, когда мы с вами, я не знаю, кто, но иногда ты просто ходишь, ну, как бы, ну, поверхностно, ты сильно не ощущаешь Бога. Il y a des moments dans la vie que tu marches, tu sens que tu es juste, tu ne ressens pas ta relation avec Dieu. Но Бог Mais никогда не был далеким от нас. Он всегда Dieu рядом. n'est jamais loin de nous, proche. Бог всегда рядом с нами на расстоянии молитвы просто, и все. Dieu est toujours proche de nous selon la distance de nos prières. Amen. Просто важно, чтобы мы понимали, это Бог недалеко от нас. C'est important que nous Он comprenions cela, всегда, que Dieu n'est pas даже loin. когда ты не ощущаешь его, это ты не ощущаешь, но он есть. Dieu est toujours présent même quand tu ne le sens pas. Вы помните эту историю, когда ученики, они возвращались, они шли в Эмаус. Vous vous rappelez l'histoire quand les disciples revenaient d'Emmaüs? Знаете, написано, что там какой-то путник к ним пристал к ним, путник, Il est écrit qu'il y a un étranger qui s'est réuni но avec это eux. был Иисус Христос. Mais c'était Они не Jésus-Christ. знали об этом. Ils ne savaient pas cela. И через время, Après un certain temps, потом, когда Иисус открылся им, quand Jésus s'est révélé à eux, написано, что и Иисус стал невидимым для них. il est écrit que Jésus est devenu invisible pour eux. Знаете, Vous saviez, есть там два момента. il y a важных. deux moments importants. Первый момент. Premier moment, Они шли со Христом. ils ont marché avec le Christ, Не знали, что это Христос. mais ils ne savaient pas que c'était Jésus-Christ. Они шли с ним. Ils marchaient avec Не lui. знали, что это Он. Ils ne savaient pas que Они c'était видели Jésus. его. Ils l'ont vu. Но не знали, что это Он. Ils ne savaient pas que c'était Второй lui. момент. Deuxième moment, Они знали его, ils l'ont connu, но они не видели его. mais ils Но ne он был l'ont тоже pas рядом. vu. Il était toujours à côté. Амен. Amen. Первый момент. Они не узнали его, но он был рядом с ним. Premièrement, ils l'ont pas connu, mais il était avec eux. Второй момент. Deuxièmement, Они узнали его, ils l'ont reconnu. он стал невидимым. Il est devenu invisible pour eux. Они перестали его видеть. Ils ont arrêté de Там le не voir. написано, что он оставил их. Là-bas, c'est pas écrit qu'il Там les написано, он стал a laissés. невидимым для La них. Bible a écrit qu'il est devenu invisible pour eux. Амен. Поэтому Amen. Бог с тобою. Voilà pourquoi Dieu est avec toi. Аллилуйя. Дай Аллилуйя. Богу большую славу. Donne une Бог grande с тобою. gloire à Dieu. Dieu est avec toi. Брат мой, сестра моя, Бог, Он с тобой. Mon frère, ma soeur, Dieu est avec toi. Притом, везде, куда бы ты не пойдешь. Partout là où tu te trouveras. Амен. Amen. Амен. Amen. Как это слова вот? Такие вот. Я не знаю. Ну, может быть, я тембр, не такой тембр или слова, но есть такая песня. Иисус Спаситель тебя не пройдет. Кто-то знает об этом? Муж Галилеян тебя не пройдет. Если ты позволишь, он сам придет, любя, и силою твоею коснется тебя. Если ты позволишь, он сам придет, любя, и силою твоею коснется тебя. Иного пути не найдешь. Нет. Иного пути нет и не найдешь. Нет. Иного пути нет и не найдешь. Нет. Только Иисус моя спасет. Я не понял. Только Иисус тебя спасет. Моя победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. И никогда мои враги не смогут победить меня. Моя победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа в Боге,
Победа в имени Иисуса Господа. Аллилуйя! Alléluia. Yes! Так оно и есть. Et c'est comme ça. Ты имеешь победу в Господе Иисусе Христе. Tu as la Аминь. victoire en Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. О, дорогие святые, я рад Bien-aimés. всех вас приветствовать. Je suis très content de vous saluer Благословение, tous. большое спасибо. Un grand merci au groupe d'adoration. И Эвелина тоже очень правильно, чтобы мы свидетельствовали. Evelyne a bien fait qu'elle a témoigné parce que nous devons témoigner. Потому что нету маленькое свидетельство. Parce qu'il n'y a pas un petit témoignage. Есть свидетельство. Il y a le témoignage. Аминь. Amen. Вот очень часто мы иногда даем оценкам, да, то, что делает Бог. Это большое свидетельство, но это маленькое, но это, вы понимаете, вот, но это свидетельство, это свидетельство. Vous savez, en tant qu'humains, parfois, nous catégorisons les témoignages que Dieu donne par rapport à ce qu'il a accompli dans notre vie, mais c'est un témoignage pour Dieu. Вы понимаете, если она вышла сюда, сказала бы, допустим, вы понимаете, я ехал, зашла в магазин, и там, я не знаю, там раньше был какой-то конкурс раньше, я только зашла, и сразу все на меня набросали, сказали, что будет какой-то конкурс, кто первый зайдет в магазин, он получит новую машину, вот у тебя новая машина. Все тут орали, слава Богу. А тут человек снова пережил отношения с Богом. Et s'il avait donné un témoignage que je partais, je suis rentré dans un magasin alors qu'il y avait un concours là-bas, je ne savais pas, qui disait que le premier qui va rentrer, on va lui donner une voiture. Et si c'était ce genre de témoignage, tout le monde allait crier. Mais là, une personne témoigne qu'elle a rétabli sa communion avec Dieu. Amen. Amen. Пусть с тобой у тебя пророчески, пусть зайдешь в магазин, и ты будешь том человеком, который какой-то конкурс выиграет, тебя выберут, скажешь, мы как раз искали там 1593, который зайдет, он и получит приз, и ты получишь этот приз. Аминь. Et que ça soit une prophétie pour toi, que tu rentres dans un magasin, qu'il y a un concours là-bas, que tu puisses gagner le prix. Amen. Amen. Приветствую тебя также те, которые с нами онлайн. Je salue également ceux qui nous suivent en ligne. И просили передать привет те, которые онлайн. Поэтому передаю привет. Ils ont demandé de transmettre les salutations à ceux qui regardent en ligne. Voilà pourquoi je vous salue Вы помните, également. есть наша сестра Вероника, она в России. Il y a aussi notre sœur Véronica, elle se trouve en Russie. И она там с мамой, они говорят, мы каждое воскресенье смотрим собрание, поэтому передавать церкви большой привет. Передаю привет. Elle est avec maman là-bas. Amen. Elle dit que chaque dimanche, nous suivons le culte. Voilà pourquoi je transmets également ces И salutations. также есть наша сестра, она из Луганска, они сейчас переехали в Ванкувер. Il y a aussi notre sœur de Lugansk. Ils sont maintenant à Vancouver. Они с мужем там переехали, и мы вчера говорили с ними, они тоже говорят, мы тоже, пока у нас тут нет церкви, пока тут, поэтому мы только вот онлайн смотрим каждое воскресенье с вами. Et ils ont déménagé là-bas avec son Александр mari. и Лена, передаю вам большой привет отсюда, передаю и церкви привет, и вам привет. Все, я сделал. Alexandre et Léna, nous vous transmettons les salutations depuis ici de l'église et moi aussi je vous salue. Вероника и мама тоже передаю привет церкви, вот я передал. Véronique et maman, je transmets également vos salutations à l'église et l'église vous salue. Аминь. Amen. Ну, на самом деле, люди смотрят наши проповеди, это хорошо, люди назидаются тоже. Не всех мы... Знаете, ты никогда не знаешь, какое влияние будет иметь слово, которое ты проповедуешь. Et tu sais, il y a beaucoup de personnes qui nous regardent en ligne. Tu ne sais jamais quelle est l'influence ou bien l'impact de ce que tu prêches. Есть люди, которые покаялись через газету. Il y a des gens qui ont donné leur vie au Seigneur au travers d'un journal. Были, знаете, газеты евангелизационные, потом там были молитвы покаяния, и человек взял и покаялся. Il y a des journaux là où il y avait les prières d'évangélisation qui étaient imprimées et que la personne a acheté le journal, il a lu et puis il a donné sa vie au Seigneur. Редактор даже не знает об этом. Le rédacteur ne savait même pas qu'il y a une personne qui a donné sa vie То au есть Seigneur. он издали, раздали, и все. Ну, Il a juste édité le journal Никогда et ты puis не ils ont знаешь. donné. Et tu ne sais поэтому jamais. важно для нас Voilà pourquoi il est important всегда pour nous нести благую de весть. toujours porter la bonne nouvelle. Будь человеком, который всячески своими поступками, своей жизнью свидетельствует о Боге. Et sois une personne que par tout ce que tu fais dans ta vie, que ça soit un témoignage pour Dieu. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. мы сегодня продолжим тему, которую мы начали в прошлый раз. Nous allons continuer le thème que nous avons commencé la fois passée. Я говорил о миссии и видении церкви Слова жизни Монреал. J'ai parlé de la mission et de la vision de l'église Parole de vie de Montréal. Но в прошлый раз, как я говорил, я начал прежде всего говорил именно о миссии.
Et la fois passée, quand j'ai commencé à prêcher, j'ai parlé d'abord de la mission. I Sivonia, Aujourd'hui, o priветствую тебя, дорогой брат Павел. je salue Отец. Frère Pavel. Le Père. On applaudit pour lui. Благословение, поздравление. Да. Это наша семья уника родилась дочь, правильно? Прекрасная дочь, а имени еще не знаю. Еще молятся за откровение имени, но прекрасная дочь, Божья дочь родилась. И точно Бог знает, какое имя у нее есть. Dans Аминь. leur famille, Dieu leur a béni avec un enfant qui est né, une fille. Ils n'ont pas encore le nom. Поэтому мы Mais поздравляем Dieu вас, connaît le nom. дорогие. Пусть Nous vous Бог вас félicitons. благословит. Bien-aimés, soyez bénis. Конечно, мы также поздравляем и молодого Nous saluons également, двойного дедушку. Вот, молодой дедушка. nous saluons également le jeune grand-père. И Nous saluons. тети, и дяди поздравляем, которые здесь находятся. Et la belle-mère et l'oncle qui est ici, nous vous saluons Всех également. поздравляем. Nous vous Это saluons хорошее tous. событие, когда дети рождаются. C'est toujours un événement quand les enfants sont nés. Библия говорит нам, что дети – это наследие от Господа. La Bible déclare que les enfants, c'est les résultats de la part du Seigneur. Это им праведник наполняет свой колчан, а потом выстреливает. Il dit c'est par cela que les justes remplissent son carreau là où il y a les flèches. И он им выстреливает. C'est avec ça qu'il tire, il lance les flèches. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, Et voilà. название именно «Миссия и видение церкви. Слово жизни». Le thème de la prédication, la mission et la vision de l'Église parole de vie. Я буду говорить, это будет я буду как бы идти параллельно, я буду говорить о нашей церкви, и в том числе я буду говорить именно о Вселенской церкви, как бы параллельно. Et je vais parler de façon parallèle, parlant de notre Église et également de parler de l'Église universelle. В силу того, что наша церковь, она была начата Божьим Словом и Le fait que notre Église avait commencé avec la parole de Dieu, и у истока церкви à la source de notre Église, был я, как выходца из Конго, так скажем, moi comme celui qui est originaire du Congo, и также et également некоторые семьи из бывшего СССР et d'autres familles qui sont venues de l'ex-URSS. было принято решение мною, Et j'avais pris la décision, и это не безосновательно, et c'était sans fondement, я было принято решение, Avec un что fondement. служение будет именно на русском языке. que notre ministère sera en russe. Потому что Parce que я лично покаялся в Украине, как я об этом уже говорил, moi, personnellement, comme j'ai déjà dit, j'ai donné ma vie au Seigneur en Ukraine. и все мое, так скажем, богословие, да, если, все мое, так скажем, духовное оснащение, все, что оно на русском языке, по большей части. Ça veut dire que tout mon bagage spirituel se trouve est en russe. Поэтому Voilà pourquoi мы и проповедуем на русском языке. nous prêchons en russe. И в начале этапе становления этой церкви Au début, quand on a commencé notre église, и до сих пор et jusqu'à présent, мы направляемся больше к тем людям, которые имели русский язык как национальный язык, или же имеют свои национальные языки другие, но могут понимать на русском языке. et nous servons des gens qui ont la langue russe comme une des langues qu'ils connaissent, ou bien des personnes qui ont vécu là-bas, qui comprennent le russe. Таким образом, главным фокусом служения церкви De cette façon, le focus principal du ministère de l'Église, это люди, Ce sont des которые являются выходцами из бывшего СССР и
Текст стран, где русский язык, люди, допустим, Молдове и так далее, они тоже понимают русский язык. Et le ministère est adressé Roumanie, envers Nicaragua. les gens qui sont Особенно des pays старое поколение, ну, как старое поколение, ну, взрослое поколение, так скажем. de l'ex-URSS ou bien des pays environnements qui comprennent le russe comme la Moldavie, la Roumanie, les générations d'avant. Но Mais есть понимание главной миссии, которую Бог оставил церкви. Por церкви я имею в виду Вселенской церкви. Mais il y a la compréhension principale de la mission que Dieu a laissée à l'Église. Quand je parle de l'Église, je parle de l'Église universelle. Это то, что написано в Матфея 28, C'est ce qui est écrit 19-20. dans le livre de Matthieu, le chapitre 28, le verset 19 et 20. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И се я с вами во все дни до скончания века. Allez donc et enseignez toutes les nations, les baptisant dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, les enseignant à garder toutes les choses que je vous ai commandées. Et voici, je suis avec vous toujours jusqu'à la fin du monde. Amen. И учитывая тот факт, что мы имеем дети, Prenons en considération le fait que nous avons les enfants. и не всегда наши дети пишут на русском языке. Ce n'est pas toujours que nos enfants peuvent écrire en russe. Они еще понимают, Ils comprennent encore, но мы понимаем прекрасно, что это будет сложно, чтобы все сохранить на русском языке. et nous comprenons que ce sera beaucoup plus difficile par la suite de tout garder en russe. Поэтому Voilà pourquoi, на уровне церкви au niveau de l'Église, мы делаем все от нас зависящее, nous faisons tout ce qui dépend de nous чтобы мы могли иметь также перевод на французском языке. pour que nous puissions avoir également la traduction en français. И в направлении, в тех целях, которые церковь имеет, Dans la direction où l'Église a des objectifs, есть, il y a чтобы в дальнейшем que par la suite, у нас была также церковь на французском и на английском языке. et que nous ayons également une Église qui prêche en français et en russe et en anglais. Мы не меняем нашу церковь, наша церковь на русском языке, она будет, Nous ne changeons pas notre Église russophone demeurera, но также, mais également да поможет Господь Бог, que le Seigneur nous aide в целях есть так, чтобы потом со временем также Бог помог начинать церковь, как бы, на французском языке и на английском, то есть... avec également dans les objectifs que Dieu nous puisse nous aider, que nous puissions, quand ça sera favorable à Dieu, de commencer l'Église aussi en français et en anglais. Потому что мы должны понимать, что это также часть великого поручения. Et parce que nous devons comprendre que c'est une grande partie de la grande mission qui nous a été assignée. Мы с вами в прошлый раз я об этом больше останавливался, когда мы читали послание к римлянам. Et la fois passée, je me suis arrêté à ça quand nous avons lu les épîtres de Romains, Первую главу le premier chapitre. и 5 и 6 стих. Et quand j'ai lu le 5e et le 6e verset. Тут написано, через которого, то есть через Иисуса, мы получили благодать и апостольство, чтобы во имя Его, то есть Иисуса, покорять вере все народы, между которыми находитесь и вы, призванные Иисусом Христом. Et nous avons lu avec vous que par lequel nous avons reçu et grâce et apostolat pour l'obéissance à la fois parmi toutes les nations pour son nom et pour lesquels vous êtes aussi appelés de Jésus-Christ. On parle également parmi les nations, on parle de vous également. Поэтому здесь написано, что нам нужно быть неси Евангелие среди тех народов, среди которых мы находимся. Il est écrit ici que nous devons porter l'évangile dans les nations là où nous nous trouvons. И наши дети, Et nos enfants, у них этот потенциал намного больше, чем у нас. ils ont un grand potentiel par rapport à cela que nous.
Amen. Это важно понимать. C'est important de Поэтому comprendre нам cela. нужно оснащать их, Voilà pourquoi nous devons les équiper, обучать их de также, les enseigner également, чтобы они также могли нести Евангелие. И мы тоже можем на том уровне, как мы можем, тоже нести Евангелие местным. Это тоже великое поручение. que eux, ils peuvent porter l'évangile, que nous également, à notre niveau, que nous portions également l'évangile à des nationaux, Как написано здесь, comme il est écrit ici. что мы получили благодать, чтобы как покорять вере все народы, между которыми мы находимся. Comme il est écrit ici, nous avons reçu la grâce pour l'obéissance à la fois pour toutes les nations dans laquelle nous nous trouvons. Поэтому фокус церкви, Voilà pourquoi le focus de l'Église, так или иначе, qu'on le veuille ou pas, это спасение людей. c'est le salut des gens. Это Евангелие. C'est l'évangile. Это благая весть. C'est la bonne nouvelle. Аминь. Amen. Поэтому почему я рассказываю это? Pourquoi je suis en train d'expliquer cela? Потому что я говорю и о миссии, я буду говорить и о видении нашей поместной церкви. Voilà pourquoi je parle et de la mission et de la vision de notre Église. Но, говоря о церкви, Parlons de l'Église. какой же Бог призвал быть церковью? Quel genre d'église que Dieu a appelé l'église? Какая миссия у Бога для церкви? Quelle est la mission que Dieu a assignée à l'église? Миссия очень проста. La mission est simple. Погибающие души. Les gens qui sont en train de mourir, de perdre Мы leur понимаем vie. с вами, что погибающие не в смысле физическом, но прежде всего духовно. Nous parlons des gens qui sont en train de mourir, pas physiquement, mais plutôt spirituellement. Для этого Бог посылает нас. Pour cela, Dieu nous envoie. Но, знаете, Бог всегда является примером. Vous savez, Dieu est toujours un exemple. Первый миссионер – это сам Бог. Le premier missionnaire, c'est lui-même Dieu. Потому что он первый пошел навстречу, на поиски падшего человека. C'est lui le premier qui est parti à la recherche de la personne qui était en train de mourir spirituellement. Когда Адам согрешил, Quand Adam a péché, Бог пошел искать погибшего Адама. Dieu est parti rechercher ou bien chercher Adam qui était mort spirituellement. Написано в этом в Бытие, 3 главе, 9 стих. Il est écrit dans le livre de Genèse, le chapitre И 3. возвал Господь Бог Адаму и сказал ему: где ты? Et Dieu a appelé Adam, il a dit, où es-tu? Бог в его сердце, Dieu dans son cœur, как написано в Тимофее, 1 Тимофея, comme il est écrit dans le premier livre de Timothée, что Бог, Он желает спасения людей. Он хочет, чтобы все люди спаслись. Dieu désire le salut des gens, il veut que tout le monde soit sauvé. Поэтому Бог искал Адама. Voilà pourquoi Dieu cherchait ou bien recherchait Adam. И потом Отец послал Сына И Иисуса par la Христа suite, с миссией. Le Père a envoyé son Fils Jésus-Christ avec une mission. Об этом стихе мы говорили немножко во время Рождества. Et nous avons parlé de ce verset quand on avait la fête de Noël. Наречешь ему имя Иисус, ибо Он спасет людей своих от грехов их. Tu lui donneras le nom de Matthieu 1, Jésus-Christ. 21. Matthieu 1, le chapitre 21. Tu appelleras son nom Jésus, car il sauvera son peuple des péchés. Итак, Et voilà, Отец был, le Père existait. Он искал человека, Il recherchait la потом personne. Он послал Сына. Après, il a envoyé son Fils. Сын отправляет церковь, Son Fils envoie l'Église. но отправляет церковь не одной. Он церковью сопровождает Святым Il Духом. envoie l'Église pas seul, mais l'Église est accompagnée par le Saint-Esprit. То есть, то же самое желание Бога от начала остается. Ça veut dire que le même désir de Dieu qu'il avait au début demeure. Теперь Иисус говорит церкви. Он отправляет церковь на миссию. Maintenant, Jésus dit à l'Église que je vous envoie en mission. Речь идет именно о Вселенской церкви. On parle de l'Église universelle.
Ja говорю тебе, Петр, я создам церковь мою, и врата ада не одолеют. Je te dis, Pierre, tu es le roc par lequel je vais bâtir mon église et les portes du séjour de la mort ne profiteront point. И об этой церкви я и говорю. Et moi, je parle de cette église, То есть, как мы называем Вселенская церковь, comme nous appelons l'église universelle, состоящих из всех поместных церквей, независимо от стран. qui est composée de toutes les églises locales, peu importe le pays. Поэтому Иисус отправляет церковь, не отправляет ее одной. Он понимает, что нужен кто-то еще, кто поможет церкви. Et voilà pourquoi Jésus, quand il a confié la mission à l'église en l'envoyant, il comprenait qu'il devrait avoir quelqu'un pour l'aider également. И он посылает Духа Святого. Et il envoie le Saint-Esprit. В книге Деяний апостолов Dans le livre Actes des мы Apôtres, можем об этом читать. nous pouvons lire Когда cela. Иисус сказал им, это 1:8, что не отлучайтесь от Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о ком я говорил. Et il a dit, 1:8, ne partez pas comme ça, mais attendez celui qui a été promis par le Père que je vous avais dit, annoncé. Поэтому я сейчас немножко поговорю о Духе Святом. Voilà pourquoi je vais parler un peu du Saint-Esprit. Дух Святой – это личность. L'Esprit Saint, c'est une personnalité. Есть много стихов из Библии, которые об этом говорят. Il y a beaucoup de passages bibliques qui parlent de cela. Дух же ясно говорит, что в последнее время. То есть Дух же ясно говорит. То есть есть очень много стихов, которые об этом говорят. Que l'Esprit parle de façon claire. Иоанн говорит об этом. Jean parle de cela. Больше всего именно он раскрывает нам именно эти стороны Духа Святого. Et c'est lui qui nous révèle ce côté du Saint-Esprit. Но говоря о Духе Святом, Mais parlons du Saint-Esprit, есть два направления его работы, il y a deux directions de son travail которые нам нужно знать, que nous devons чтобы connaître быть эффективными, как церковь. pour que nous soyons effectifs comme Église. Прежде всего, Avant tout, прежде не потому, что это самое важное или менее важное, я просто цитирую это, ну, как начинаю с этим первым, я могу начать со вторым. То есть не по степени важности, а просто я цитирую, я начну с этим первым. je ne cite pas par rapport à leur importance, mais je cite parce que je commence par cela. Дух Святой Le Saint-Esprit совершает работу в мир. accomplit le travail dans le monde. В мир, я имею в виду в мире как по отношению к неверующим людям в Иисуса Христа. Quand je parle du monde, c'est par rapport à la relation des personnes qui ne sont pas des chrétiens. Библия говорит нам, La Bible déclare, я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе. toutefois, je vous dis en vérité, c'est avantageux pour vous que je m'en aille, car si je ne pars pas, le consolateur ne viendra pas à vous. Иоанн 16. Mais si je pars, je vous l'enverrai. И он, придя, Et il viendra. смотрите, он обличит мир о грехе. Quand il sera venu, il convaincra le monde de péché, О правде и о суде. et de droiture et de jugement. О грехе, что не веруют в меня. О правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня. И о суде же, что князь мира осужден. De péché parce qu'il ne croit pas en moi, de droiture parce que je m'en vais à mon Père et que vous ne me verrez plus, de jugement parce que le prince de ce monde est jugé. Я ставлю ударение большое на этом. Почему? Je mets un accent sur cela, Чтобы ты и я, мы не расстраивались, выполняя великое поручение. que toi et moi ne soyons pas dessus quand nous accomplissons la grande mission qui nous a été assignée. Потому что иногда, когда мы проповедуем, Parce que parfois quand nous prêchons, мы пытаемся заставить человека чувствовать дискомфорт или мы пытаемся обличить человека. et nous essayons de parler à la personne de telle façon qu'ils sent un disconfort. Но это работа Духа Святого. Mais ça, c'est le travail du Saint-Esprit. Амен. Amen. Я говорю об этом, чтобы вы понимали, что для того, чтобы
выполнение миссии была эффективной, нам нужна помощь Святого Духа. Je dis cela pour que nous comprenions que pour que nous accomplissions de façon effective notre mission, nous avons besoin de l'aide du Saint-Esprit. Потому что именно Он обличит мир о грехе. Наше дело проповедовать истину, правду. Он уже и обличает. Parce que c'est lui qui va convaincre le monde du péché, parce que notre problème à nous, c'est seulement de prêcher, de dire la vérité, et lui, il va convaincre. Я такие примеры, уже когда-то тут рассказывал, иногда ты кому-то, знаете, проповедуешь и проповедуешь. Et j'avais déjà pris God. beaucoup d'exemples comme ça. Tu prends une personne que tu connais, que tu as prêché, ça fait 2 années, 2 ans, 3 ans, Ты уже не знаешь, с какой стороны ему проповедовать. et tu ne sais plus de quel côté il faut aborder И pour le любовью prêcher. Et tu as проповедовал. parlé de И l'amour, милостью проповедовал Et tu as ему. parlé de la И grâce. страхом ему проповедовал et tu уже. lui as parlé même de la crainte Ну, du Seigneur, всем способом. de tous les moyens que tu pouvais avoir. И какой-то день просто так. Et un jour, juste comme ça, Он тебя встречает il te rencontre, и тебе говорит, il te dit, я так рад. je suis très content. А ты же думаешь, ну что такое? Tu dis, qu'est-ce qui ne va pas là? Ну расскажи, чем, че же? Il dit, témoigne, dis-moi, qu'est-ce qui se passait? Ты знаешь, Tu sais, я принял, что Господь Спаситель. j'ai reçu Jésus-Christ comme mon Seigneur et mon Sauveur. И обычно в тот момент, Et en ce moment, à cet обычно у тебя instant, нет много радости. tu n'as pas beaucoup de joie en fait. Потому что у тебя вопрос. Parce que tu as la Я question. тут 3 года ему проповедовал. Parce que 3 ans que moi je suis en train de te prêcher. Каким же образом он принял? Сам Иисус явился ему или как? Comment toi tu as reçu Jésus-Christ? Est-ce que c'est Jésus qui s'est révélé à toi И personnellement? он тебе рассказывает. Et il est en train de te Что я сидел в expliquer парке, que j'étais assis au parc. я там, просто сидел в парке, Et j'étais assis au parc. и какой-то парень проходил. Et il y avait un jeune homme qui passait. И он подошел ко мне. Il est venu vers moi. Знаете, Vous как savez? он так подошел, как никто ко мне так не подходил. Il est venu vers moi comme si quelqu'un n'a jamais fait ce genre de Ты еще pas. больше нервничаешь Tu t'énerves encore de plus. внутри. Он говорит, À как l'intérieur. никто не подходит так ко Et мне. il dit, personne n'est jamais venu me voir de la sorte. И ты, ну и Je dis, что, oui, и oui, oui, mais дальше. qu'est-ce qui s'est passé? C'est quoi Он la мне suite? сказал, Il m'a dit Иисус любит тебя. que Jésus t'aime. И это было так, я не знаю, как так со мной, что такое произошло со мной Il y внутри a меня. quelque chose qui s'est passé à l'intérieur de moi. Он спросил, хочешь ли ты принять его как Господа и Спасителя? Il a posé, est-ce que tu veux le recevoir comme ton Seigneur et ton Sauveur? Честно, я не знаю, что мной происходило. En vérité, je ne sais pas ce qui И s'est я passé сказал avec moi. да. Et j'ai dit И oui. я принял Иисуса Христа. Et Слава j'ai Богу, я reçu так рад. Jésus-Christ. Gloire à Dieu, je suis très content. В этот момент, честно, En ce moment, si ты je te рад, dirais, но tu es эта content. радость, она больше такая официальная радость. Ta joie, c'est une joie qui est officielle. Потому что у тебя возникают вопросы. Parce que tu te poses des questions. Сколько раз я тебе говорю, что Бог тебя любит? Combien de fois je te dis que Dieu t'aime? Я тому же, ты можешь даже целую книгу написать об этом. On pouvait écrire même tout un livre. Что Бог тебя любит, и не только Бог, и я люблю тебя. Que Dieu t'aime, pas juste Dieu, Я que тебя moi aussi je t'aime. приглашал на кофе моими деньгами, тратил деньги, пригласил тебя на чай, на кофе, угощал тебя моими деньгами. Je t'ai invité à venir prendre le thé et le café avec mon argent pour que tu puisses donner ta vie. Mais tu ne l'as pas fait. И тут Et voilà, просто сказали, Бог любит тебя. juste dire que Dieu t'aime. Кто-то просто, и ты даже его просто даже не знаешь. Tu ne connais même pas cette personne qui te dit que Dieu t'aime. Вот вопрос именно в этом. La question c'est en Что cela. Дух Святой обличил этого человека в тот момент. Que le Saint-Esprit, c'est en ce moment qu'il a convaincu cette personne. И он тогда стал готовым принять. Il est devenu maintenant prêt à recevoir. Поэтому нам нужно понимать Voilà pourquoi nous devons важность comprendre l'importance сотрудничества de travailler en с communion Духом Святым avec le в деле Saint-Esprit проповеди Евангелия. dans l'œuvre de la prédication de l'évangile. Нашими силами Par мы только nos наживем forces, себя врагов. Nous allons juste nous faire des ennemis. Как только он на улице, он тебя видит, что ты идешь этой дорогой, он переходит другую сторону. Si Переходит. seulement le matin il te voit que tu viens par ce chemin, il change de chemin. Потому что он знает, что ты его достаешь уже. Il sait que tu vas encore lui parler de Или Dieu. я его уже достаю. Ou bien moi, je veux continuer de parler de Dieu. Но когда Mais quand есть в этом Дух Святой, il y a le Saint-Esprit qui est associé à cela, ты говоришь какое-то простое слово. tu présentes ou bien tu déclares seulement Простое, une Бог parole simple. любит тебя. Juste dire que Dieu t'aime. И это достаточно, чтобы в него произвести такую работу. Et cela est assez pour que à l'intérieur de lui qui se passe un grand Что человек travail. начинает осознавать, нет, мне что нужен? Мне нужно Il покаяться, что мне reconnaît que делать? j'ai besoin de quelque Что мне chose. делать? Что мне делать? Qu'est-ce que je dois faire? Итак, Et voilà. Дух Святой работает в двух направлениях. L'Esprit Saint travaille dans deux directions. Прежде всего,
avant tout, опять повторяю, прежде, потому что это важнее, ну, я просто показываю, потому что я с этого пункта начал. je répète, c'est pas par rapport à l'importance, parce que commencer parce que lui, il convainc le monde du péché. И более, один из лучших переводов, это он убеждает. Et un des bonnes traductions, il le convainc. То есть он показывает человеку необходимость, которую он имеет в покаянии. Il montre à la personne l'importance que la personne doit recevoir le Seigneur. Поэтому, Voilà pourquoi, драгоценные, bien-aimés, нам нужно не переоценивать себя и не недооценивать Духа Святого. Нам нужно, наоборот, нам нужно переоценивать Духа Святого, а себя, ну, как сказать, ну, свои способности все уменьшить. Et nous devons diminuer notre manière de nous voir, mais plutôt de donner place au Saint-Esprit. Он обличит мир о грехе. C'est lui qui convaincra le monde du péché, Он не верит в Иисуса Христа. qui ne croit pas en Jésus-Christ. Дух Святой, это его L'Esprit Saint. это одна из его задач. C'est une de ses fonctions. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому церковь Voilà pourquoi l'Église должна дружить. doit Церковь s'associer. должна сотрудничать. L'Église doit Церковь s'associer, должна нуждаться в Духе Святом. doit avoir le besoin du Saint-Esprit. Аминь. Amen. Второе направление. Deuxième direction, Дух Святой работает уже теперь с учениками, то есть уверовавшими уже. le Saint-Esprit travaille maintenant avec les disciples, c'est-à-dire ceux qui ont déjà donné leur vie. Иоанна 16, 7 стиха. Jean 16, le verset 7, Не, 13. 13. Когда же придет Он, Cependant, quand lui il viendra, Дух истины, l'Esprit de vérité, Он то наставит вас на всякую истину. То есть вас кого? Учеников уже теперь. il vous guidera en toute vérité, qui vous, les disciples. Аминь. Amen. Он наставит вас на всякую истину. Il vous guidera en toute vérité. Потому что не от себя будет говорить Он, Car il ne parlera pas de lui-même, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous montrera les choses à venir. Он прославит меня, Il va me glorifier. потому что от моего возьмет и Па- возвестит вам. Parce que il recevra de moi et vous le montrera. Аминь. Amen. Вот мы видим, что даже те глаголы, которые здесь используются, это глаголы, которые имеют отношение к личности. Et nous voyons les verbes qui sont utilisés ou conjugués ici, ce sont des verbes qui ont en relation avec une personnalité. Здесь мы понимаем, Ici, nous comprenons, что для проповеди Евангелия pour la prédication de нам нужен l'évangile, Дух Святой, сотрудничество с Ним. nous avons besoin de nous associer avec le Saint-Esprit. Но также для служения Et également pour le ministère, нам нужен Дух Святой. nous avons besoin Потому du что именно Saint-Esprit. Он наставит нас на всякую истину. Parce que c'est lui qui va nous guider sur toute vérité. И Матфей, евангелист, идет дальше. Et Matthieu l'évangéliste va un peu plus loin. Утешитель же, Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам, что я говорил. Et moi, je vous dis aussi, le consolateur que le Père avait promis qui viendra, il va vous rappeler tout et puis il va vous enseigner. Утешитель. Le consolateur. Утешитель, Le consolateur, греческое слово, это то же самое слово, le mot grec, c'est également le même mot, параклетос. parakletos. Это слово означает Et ce mot veut dire тот, который имеет те же свойства, что и. celui qui a les mêmes compositions, bien substances que. Значит, Ça veut dire утешитель, le consolateur, параклетос, le parakletos, Дух Святой, le Saint-Esprit имеет те же свойства, что и Иисус. a les mêmes, la même composition que Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому, Voilà как pourquoi, христиане, comme chrétiens, нам нужен Святой Дух. nous avons besoin du Saint-Esprit. Он научит нас всему.
il va nous enseigner tout. Kada ti citați Pisanie, Et quand tu ti lis la parole de moli să Dieu, ti prosi și Duh să te atkrival ție Pisanie. tu pries, tu demandes que le Saint-Esprit te révèle la parole. I on ție buit ucit. Et lui, il va t'enseigner. To što ti vas možda cital. Peut-être que ce que tu as lu, Ja думаю, что я не один в таком опыте. je sais que certainement je ne suis pas le seul dans ce genre Иногда когда d'expérience. стихи читаешь, Parfois, tu lis un verset, просто читаешь. tu lis juste un verset, Потому что нужно читать. parce qu'il faut lire. Но есть моменты, когда прочел, Mais il y a des moments que tu as lu, ты прямо там просто ты замечаешь, там, вау, как это раньше не замечал. Я эту стих, наверное, не замечал раньше, там всегда был там. tu lis quelque chose et tu remarques quelque chose que tu as beaucoup lu ça, mais tu n'as jamais remarqué cela. Просто Дух Святой открыл тебе на данном этапе этот стих. Seulement le Saint-Esprit, en ce moment, t'a révélé ce qui t'a donné à cette étape. Поэтому для служения Voilà pourquoi pour le ministère, тебе и мне toi et moi, нам нужен nous avons Иисус besoin de Христос. Jésus Christ. Аллилуйя. Alléluia. Итак, Et voilà, миссия церкви. la mission de l'Église. Иисус отправляет церковь, Jésus envoie l'Église и Он говорит, вам И ты- нужен Дух Святой. que vous avez besoin du Saint-Esprit. Дух Святой приходит, Он работает и с миром, то есть с неверующими, Le Saint-Esprit vient, il travaille avec le monde, avec ceux qui ne sont pas des chrétiens, потому что никто не может покаяться без Духа Святого. parce que personne ne peut se repentir sans le Saint-Esprit. Я говорю об искреннем покаянии. Je parle d'une véritable repentance. Никто не может. Personne ne peut И le faire. второе, Deuxièmement, Дух Святой, le Saint-Esprit, Он помогает нам, Он il nous aide, учит, il Он nous enseigne, напоминает, il nous rappelle, Он открывает нам. il nous révèle, То есть всего много. et il fait beaucoup de choses. Но кроме этого, Mais à part cela, в Деянии 1:8 dans l'Acte des написано, Apôtres 1:8, il est не écrit, отлучайтесь от Иерусалима, et ne partez pas de Jérusalem. но ждите Mais обещанного от Отца, Celui qui vous a été promis par le Père, о котором вы слышали от меня. de celui que vous avez entendu de moi. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. Деяние 1, L'Acte des Apôtres 1, стих теперь 8. le verset 8. Вы примите силу, Vous recevrez la puissance когда сойдет на вас Дух Святой. après que le Saint-Esprit soit venu sur vous. И будете мне свидетелями. Et vous serez mes témoins. Значит, Ça veut dire que, кроме того, что Дух Святой, Он учит нас, à part que le Saint-Esprit nous enseigne, напоминает, qui nous rappelle, открывает нам Иисуса Христа, qui nous révèle Jésus, кроме того, что Он объезжает мир о грехе, à part qu'il convainc le monde du péché, когда Он к нам приходит, et quand il vient sur nous, Он также приносит силу. il nous apporte également la puissance. Но Дух Святой не есть сила. Mais le Saint-Esprit n'est pas la puissance. У Духа Святого есть сила. L'Esprit Saint a la puissance. Повторяю, Je répète, Дух Святой не равно сила. le Нет. Saint-Esprit n'est pas égal à la puissance. Тогда мы делаем, что это не личность. Et quand nous faisons que ce n'est pas une personnalité, Поэтому некоторые так учат. il y a certains qui enseignent de la sorte. Я не осуждаю никого, но я так не учу. Je ne juge personne, Так как я mais je понимаю, n'enseigne pas comme ça. например, что вы примете силу, когда сойдет Дух Святой. Вы понимаете? То есть Он придет точно так же, допустим, да? Какой пример такой взять, ну хороший, хорошо, какой, ну и простой, ну я тут смотрю, кто, ну, хорошо. Кто-то тебе передал подарок Par exemple, quelqu'un t'a transmis un cadeau через кого-то. par une autre personne, par un intermédiaire. И он говорит тебе, Et il te dit, ты получишь то, что тебе обещал, tu recevras ce que je t'avais promis когда придет quand l'intermédiaire viendra. тот или тот. Seule cette personne qui a pris le... Qui Вы a понимаете, то есть, comprenez? другими словами, En d'autres mots, этот человек, он
приносит Cette что-то. personne qui est l'intermédiaire apporte quelque Но chose. он не есть этот что-то. Он il n'est pas cette его chose. приносит. Il apporte seulement cela. Дух Святой – это личность, Le Saint-Esprit, c'est une personnalité приход которого сопровождается силой в твоей жизни, в моей жизни. par lequel sa présence dans sa vie, dans ta vie, est accompagnée par la puissance dans ma vie et dans ta vie. Amen. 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 Marca 16 главу. Marc le chapitre 16, С 15 стиха. à partir du verset 15. Итак, и сказал им, Et il lui dit, Иисус сказал, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всем людям. et il leur dit, allez par tout le monde et prêchez l'évangile à toute créature. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Et celui qui croit et est baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croit pas ne sera pas damné. Но вы понимаете, что слово тут и креститься не в смысле крестное знамя. То есть креститься, тут слово баптизо. Баптизо означает полное погружение чего-то во что-то. Quand on parle- Это не крестный знамен. Et en parlant du baptême ici, ce n'est pas juste faire la croix, mais plutôt être baptisé par immersion dans l'eau. Потому что слово здесь как креститься, именно это слово баптизо. Parce que ici, le mot baptisé, c'est baptisme, То есть- c'est immersion. То есть, ну, как говорят баптизм, да? То есть именно крестить. То есть слово баптист это вообще не крестить, это просто слово, которое означало взять что-то, погрузить в каком-то жидкость. Вот. Baptiste veut dire un mot prendre quelque chose, juste immerger totalement dans un liquide. Итак, Et voilà. кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Et celui qui croit et est baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croit pas sera jugé. Смотрите, у веровавших же будут сопровождать эти знамения. Il dit que ceux qui auront cru les signes seront accompagnés par ce genre de signes. Именем моим будут изгонять бесов, En mon nom, ils chasseront les diables, будут говорить новыми языками, ils parleront de nouvelles langues, будут брать змей, и если что смертоносно выпьют, не повредит им. ils saisiront les serpents, et s'ils boivent une quelconque chose mortelle, cela ne leur fera pas de mal. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. Ils imposeront les mains aux malades, et ils seront guéris. Тут написано именно у веровавших. Ici, il est écrit ceux qui m'ont То есть reçu, те, которые поверили. ceux qui ont cru. Но Библия говорит нам, La Bible что déclare- когда мы с вами, Quand vous et moi, когда Дух Святой обличает человека во грехе, quand le Saint-Esprit convainc une personne du péché, и человек принимает Иисуса Христа, et que la personne reçoit Jésus-Christ, человек становится детем Божьим. la personne devient un enfant de Dieu, И Бог ставит печать, et Dieu met un cachet что это теперь мой сын. que c'est maintenant Это mon моя fils, дочь. c'est ma fille. Это печать Духа Святого, который Бог посылает на жизнь этого человека. Ce cachet, c'est le cachet du Saint-Esprit que Dieu envoie sur cette personne. И когда Дух Святой приходит, Et quand le Saint-Esprit его vient, сила тоже приходит вместе с ним. sa puissance vient Поэтому également avec lui. фактически Voilà pourquoi de façon factice, любой уверовав n'importe quelle personne qui a имеет donné sa vie достаточно силы, чтобы эти чудеса происходили. a assez de puissance pour que ces miracles arrivent. Можно амен услышать. Est-ce que je peux entendre un amen? Это Евангелие. C'est l'évangile. Итак, Et voilà. у верующих будут сопровождать знамения. Ceux qui croiront, les miracles vont les accompagner. Знамения сопровождают просто. Les miracles accompagnent seulement. Но знамения это не цель. Вы понимаете? Les miracles, ce n'est pas Что l'objectif. такое сопровождение? Ça veut dire quoi, accompagner? Это просто кто-то или что-то, который с тобой идет. Но это не чудеса никогда не были целью. Les miracles n'ont jamais été un objectif, c'est juste ce qui accompagne. Они сопровождают тебя, когда ты идешь к той цели, которая нужна. Ils t'accompagnent vers l'objectif que tu en as besoin. Цель это что? L'objectif, c'est quoi? Это проповедовать благую весть. C'est prêcher la bonne nouvelle. Тогда чудеса и знамения, En ce moment, et les miracles они et les будут prodiges, сопровождать тебя. ils vont t'accompagner. Но мы иногда превращаем все наоборот. Parfois, nous changeons tout cela Мы à ставим l'inverse. ударение именно на чудесах. Nous mettons l'accent sur les miracles. Для Бога чудеса это ничего. Pour Dieu, les miracles, c'est rien. Потому что самое большое чудо для Бога Parce que le grand miracle pour Dieu, это спасение человека. c'est le salut d'une Вот personne. чудо, о котором он говорит. Voilà le miracle
duquel il parle, Что Лазарь воскрес из мертвых для Бога, это неудивительно. que Lazare est ressuscité des morts, ce n'est pas étonnant pour Dieu. Потому что даже Иисус молился об этом, он говорит: Отец, я молюсь просто для них, потому что я знаю, что ты сделаешь. Jésus priait, dit, Père, je sais, je prie juste pour qu'ils entendent. Je vais Je nous sais que tu слышали? le feras, qu'ils entendent. Поэтому для Бога Voilà pourquoi pour Dieu, чудо, le miracle для Бога, pour Dieu, чудо для Бога, le miracle pour это Dieu, спасение человека. c'est le salut И d'une personne. если перед нами Et si devant nous, фокус будет именно это чудо, le focus sera ce miracle, если перед каждым из нас, si devant chacun d'entre если nous, перед церковью, si devant l'église, фокус станет именно чудо, которое Бог хочет, le focus que Dieu, le miracle que Dieu veut, тогда другие чудеса, которые сопровождают, en они будут ce сопровождать moment, нас. d'autres miracles qui accompagnent prendront place. Но если Mais si наша цель notre будет objectif, просто чудеса, чтобы исцелили все ради, то для Бога, поймите, это вещи, это как написано, что ищите Царство Божие, и все это приложится вам, это прилагательные. et si notre objectif c'est seulement les miracles, alors que pour Dieu il est écrit, recherchez d'abord le royaume de Dieu et les autres choses vont vous accompagner. Прежде Царство Божие, Avant tout, c'est le royaume de Dieu. чтобы из Царства тьмы Pour que du royaume des ténèbres, люди становились меньше, и Царство Божие наполнялось. que les gens soient moins là-bas, que le royaume de Dieu soit rempli. И все остальное будет прилагаться. Et tout le reste Но va juste целью нашей s'accompagner. жизни, Mais l'objectif de целью notre твоей vie, жизни l'objectif de ta vie должен быть сердце Бога. doit être le cœur de Dieu. А чего же хочешь Бог? Et qu'est-ce que Dieu veut? Я повторяю об этом в Тимофее написано. il Что est нужно écrit. молиться за правительство, за город, чтобы вам провести жизнь тихую и безмятежную, и во всякой там чистоте и так далее. Ибо это хорошо и угодно Спасителю, нашему Богу, который хочет, чтобы люди исцелялись всех. Прежде всего, чтобы люди спасались. Il est Прежде dit всего. qu'il faut prier pour les gens qui dirigent le pays. Pourquoi? Parce que pour que nous puissions avoir une vie, parce que cela est agréable à Dieu. Pourquoi? Pour que les gens soient guéris? Non, pour que les gens soient sauvés. Поэтому главная цель, то ради чего церковь существует, Voilà pourquoi le grand objectif pour lequel l'Église existe, это спасение людей. c'est le salut des gens. В церкви, Dans l'Église, где люди là où les gens думают о спасении душ, pensent au salut des âmes, думают об Евангелии, là où ils pensent à l'Évangile, там меньше разборок, là-bas il y a moins de disputes. меньше возни, Il y a moins de gens qui parlent, меньше сплетен. moins de gens qui parlent contre les autres. Потому что люди Parce que les gens заняты sont делом. occupés à accomplir les œuvres. Ну так и есть, Mais святые. c'est comme ça que c'est, bien-aimé. Когда Евангелие занимает твое сердце, Quand l'évangile occupe ton cœur, даже ты сам будешь по-другому дышать. même toi-même, tu vas respirer d'une autre manière. Ты просто кому-то сказал Евангелие на улице. Tu as juste partagé l'évangile avec quelqu'un dans Он la не rue. покаялся. Il n'a Но pas в твоем donné sa сердце vie. такая радость, ты откуда от него? Ты можешь подумать, что тебе там подарили миллиарды. Ты просто счастлив. Et tu as partagé l'évangile avec quelqu'un que la personne a donné sa vie. Tu es content, tu es rempli de joie comme si tu as gagné Ты beaucoup d'argent. счастлив. Tu es vraiment Потому счasтлив. что Евангелие исходило из твоих уст. Tu es joyeux parce que l'évangile Бог est sorti de ta bouche. переполняет твое сердце таким просто сверхъестественной радостью. Et Dieu remplit de ton cœur d'une joie И когда surnaturelle. Дух Святой обличает этого человека, допустим, в грехе, Et quand le Saint-Esprit convainc cette personne du и péché, человек уверовал во Христа, et la personne a donné sa vie au Seigneur, тогда ангелы на небе, они также ликуют, и они, их радость приходит к твоей радостью. en ce moment, les anges qui sont au ciel sont dans la joie et leur joie vient rejoindre ta joie ici. Поэтому бывает радость и на небе, и на земле. То есть везде есть радость. Parfois, il y a la joie et au ciel et sur la terre. Потому что Partout, il y a la кто-то joie. вернулся к Богу. Parce qu'il y a quelqu'un qui est revenu à Dieu. Кто-то обратился. Il y a quelqu'un qui a Поэтому, donné sa дорогие, vie. Bien-aimé, Если фокус твой, si ton focus, если ты и я, мы сможем поменять фокус. et si toi et moi nous pouvons changer le Поверь, focus,
crois. Même Même si par le passé je peux pas te contenir, je vais te contenir. потому что Parce que когда твоя цель Евангелие, quand ton моя objectif, цель Евангелие, мы ton понимаем, objectif что мы с тобой в одной команде играем. Nous comprenions que nous sommes dans une même équipe. Церковь L'église сама себя уничтожает, se détruit seule когда она не смотрит на улицу. quand elle ne regarde pas dans la rue. Церковь L'église сама себя убивает, se tue когда она не смотрит на улицу. quand elle ne regarde pas dans la rue. Потому что тогда мы смотрим Parce que nous на то, как regardons тот неправ, comment celui-là n'est pas juste, как он неправильно одет, comment il n'est pas bien habillé comme il se doit, как у него что не то. comment celui-là, Как он ça неправильно c'est pas говорит, ça, comment как il он n'a не pas то. fait ça, comment il a fait ceci. Потому что Parce que глаза должны куда-то смотреть. les yeux doivent regarder quelque part. Или мы смотрим на мир, Ou bien nous regardons dans le monde имея сострадание, которое Дух Святой полагает в наше сердце. et ayant la compassion que le Saint-Esprit met dans notre cœur. Как ты можешь это понять? Comment tu peux comprendre? Ты человек, Tu es une personne. я, Moi, мы встретим кого-то. nous rencontrons une И personne. по всем законам природы мы видим, что он богаче материала тебя. Par toutes les lois naturelles, nous voyons qu'il est plus riche que toi. Для этого не нужно взять бинокль. Tu n'as pas besoin de prendre Ты le видишь, ты binocle. об этом знаешь. Tu vois et tu comprends cela. Но каким-то образом Mais d'une в façon ou твоем d'une autre, сердце приходит сострадание к нему. dans ton cœur, tu as une compassion envers lui. То есть тебе как-то жалко, он еще не спасен. C'est comme si tu as une compassion. Pourquoi lui n'est pas Это sauvé? только Бог дает. C'est seulement Dieu qui donne cela. Потому что в этом мире, где мы живем, Parce que dans ce monde-là où nous мы vivons, привыкли оценивать друг друга nous devons valoriser les uns les autres материальными благами, так скажем. par les biens matériels. Но как-то странно у тебя возникает сострадание к какому-то богатому человеку. Ты ему несешь Евангелие. De façon étrange, tu as une sensation de compassion qui apparaît devant une personne qui a beaucoup de biens. И ты хочешь ему поделиться Евангелием. Et tu veux partager avec lui l'évangile. И когда он не принимает, иногда даже ты отходишь, прямо аж сердце плачет. Говорю, Господи, ну как он не понимает. Et quand tu ne reçois pas, tu t'éloignes de lui, le cœur pleure même, Seigneur. Pourquoi il ne comprend pas? Потому что Parce que Евангелие Божье в тебе живет. l'évangile de Dieu habite en toi. Итак, дорогие, Et bien-aimé, Евангелие должен жить внутри тебя. l'évangile doit revivre à l'intérieur Евангелие de toi. должен жить внутри церкви. L'évangile doit revivre à l'intérieur de Как l'église. церковь, Comme église, нам нужно nous avons besoin немножко убрать свой взгляд enlever notre focus только на внутренний. seulement à l'intérieur. Нам нужно посмотреть Nous devons на мир. regarder dans le monde. Это то, ради чего пришел Иисус C'est Христос. ce pour lequel Jésus-Christ est venu. Спасение людей. Le salut des gens. Спасение людей. Le salut des gens. Спасение людей. Le salut des gens. Молись об этом. Prie par rapport à cela. Молись об этом. Prie par rapport à cela. Чудеса будут сопровождать. Les miracles vont accompagner. Твои вопросы, они будут разрешаться. Иногда даже... Понимаешь, иногда мы были в жизни такие ситуации. То есть, как бы какая-то ситуация, я молюсь, не происходит ничего. Vous savez, tes questions trouveront des réponses. Dans ma vie, il y avait des situations que tu pries, il n'y a pas de réponse. Я думаю, скажи даже больше. Je dirais un peu plus. Иногда, когда у меня какое-то такое настроение, чуть как депрессия атакует, да? Parfois, si comme si la dépression est en train de m'attaquer, Пастор, tu dis, pasteur, ты пастор церкви. tu es le pasteur de l'église, Я тебя что, можешь депрессию атаковать? tu quoi, la dépression peut t'attaquer? Кто без греха, пусть первый бросит камень. Et celui qui est sans péché, qui jette le premier, la pierre. Да, атакует. Oui, m'attaque. Знаете, иногда что я делаю? Vous savez, qu'est-ce que je fais parfois? Какая-то ситуация, я ищу, куда я могу пойти, кому я могу послужить. Et quand il y a une situation pareille, je recherche où est-ce que je peux aller, qui je peux servir. Честно, я ищу, C'est la кому я могу vérité. послужить. Je cherche qui je peux servir. Если не поймал никого из церкви, иду в мир. Et si je n'ai pas attrapé quelqu'un de l'église que je peux servir, je vais dans le monde. Я должен пойти прежде в мир. Ça devait être à l'inverse. Je devais d'abord aller dans le monde. Попробуй это. Et c'est cela. Посмотри. Regarde. Твои какие-то проблемы есть. Попробуй просто, Господи, я знаю, что у меня есть проблемы, есть то-то. Ну, хорошо, Господь.
Évangile, c'est évangile. Vous savez, tu as un produit du Seigneur, il y a un problème, mais je n'arrive pas. L'évangile, c'est l'évangile. Bon, là maintenant, Испытай Господа. expérimente Dieu. Испытай. Expérimente Dieu. Испытай Господа. Дорогие, Tente Dieu. Евангелие должен вернуться и в нашей поместной церкви, и во всех поместных церквях. L'évangile doit revenir dans notre église locale et dans d'autres églises locales. Проси у Духа Святого Demande au Saint-Esprit мудрость. la sagesse. Проси, Боже, дай мне встретить кого-то ко мне. Dis Seigneur, donne-moi la possibilité de rencontrer une personne. Que je Молись peux об prêcher. этом. Prie par rapport à cela. Молись об этом. Prie par rapport à cela. Но нужно Евангелие нести. Mais on a besoin Это миссия церкви. d'amener l'évangile, c'est la Итак. mission de l'église. Et voilà. Итак, Et voilà. кроме того, что мы проповедуем Евангелие всем, так скажем, больше именно русскоговорящим, да, как правильно, да, русскоговорящим, À part que nous prêchons l'évangile aux rusophones, нам нужно nous avons besoin понимать, de comprendre. что там, где мы живем, Là où nous vivons, мы приняли благодать, nous avons reçu la grâce чтобы покорять вере pour всех apporter par людей, la foi вокруг которых мы живем. les gens tout autour de là où nous vivons. Аминь. Amen. Это важно. C'est important. Это важный момент. C'est important, un moment important. Нам нужно Евангелие. Nous avons besoin de Тебе l'évangile. нужно Евангелие. Tu as besoin de l'évangile. Церковь, где давно люди не смотрят на Евангелие, она будет уничтожать, разрушать, разрушать и разрушаться. L'église, là où les gens ne regardent plus l'évangile, elle va se détruire, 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 se détruire. Потому что они будут искать совершенство у пастора, у брата, у сестры и так далее. Et ils vont chercher à la perfection chez le frère, chez le pasteur, chez la sœur. И так как невозможно найти совершенство, Comme on ne peut pas trouver la perfection, проблемы возникают. il y a des problèmes qui vont Церковь, apparaître. где нацелена на Евангелие, L'église qui est entrée ou bien dirigée vers l'évangile понимает, comprend что мы в одной команде. que nous sommes dans une même équipe. Ты можешь упасть. Tu peux tomber. Ты остаешься моим братом, моей Tu сестрой. demeurais ma soeur et mon Ты frère. можешь споткнуться. Tu peux Я avoir помогу des тебе встать. difficultés. Je vais t'aider. Потому à что te ты мне lever. нужен, чтобы вместе с тобой пойти на миссию, которую Бог нам дал. Parce que j'ai besoin de toi, tu as besoin de moi. Я не pour que буду nous continuions. осуждать то, что ты упал, Je или ne vais падение pas твое. Нет, это не моя juger цель. le fait que tu es tombé, ce n'est pas mon objectif. Моя цель Mon помочь objectif, тебе подняться. t'aider Почему? à te relever. Распишит. Parce que il y a Время le temps. коротко. Le temps Время est court. коротко. Le temps est А court. Господь скоро грядет. Le Seigneur viendra. Люди très всей bientôt. земли, слушайте голос Его. Время коротко, Царь скоро грядет. Le temps est court, le Дети всей Seigneur viendra. земли, Tous Он les enfants хочет, du чтобы monde. ты Dieu был veut готов que tu sois prêt. и был чист, как невеста. Que tu sois prêt comme Время. Поэтому Le ты temps. хочешь, давай поднимай, ты поможешь ему побыстрее, чтобы вместе пойти. Tu vas А не l'aider à станешь, se lever я так и rapidement знал, que ты vous allez. окаянный грешник. pour ne pas dire que moi je Сколько savais можно tu грешить? es une personne qui est dans le Я péché. с тобой здороваться не буду. Je ne vais plus te dire Ты bonjour. грешник. Tu es un pécheur. Я тебя даже братом назвать не могу. Je peux même plus t'appeler frère. Ну, нашел объект. Tu as trouvé maintenant un objet. Иди в мир. Va dans le monde. Помолись за него. Prie pour lui. Поддержи его. Soutiens-le. Подними его. Relève-le. И скажи, теперь пойдем в мир проповедовать. с Maintenant тобой. nous allons ensemble dans le monde prêcher. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь. Alléluia Seigneur. Спасибо тебе. Nous te remercions. Дорогой, Bien-aimé. Библия говорит нам, что? La Bible déclare. Апостол Павел этому говорит. L'apôtre Paul disait, Не надо стесняться Евангелия. tu n'as pas besoin d'avoir honte de l'évangile. Не стыдись Евангелием. Tu ne dois pas avoir honte de l'évangile. Библия, другими словами, говорит, En d'autres mots, la Bible déclare, никогда не смотри на твое положение в обществе. ne regarde jamais à ta position dans la société. Нет. Non. Если ты несешь Евангелие, Si tu portes ты не l'évangile, должен стыдиться. tu ne dois pas avoir honte. Аминь. Amen. Не стыдись своей позиции, Tu ne dois pas avoir honte своим de ta положением, position. De ta своим position. видом. Comment tu Ты несешь благую весть. portes la bonne nouvelle. Твое дело и мое дело Ton travail, ce que tu dois это faire, проповедовать. c'est prêcher, Это делиться. c'est partager. Дух Святой Le Saint-Esprit, это его задача. c'est son travail, Это его работа c'est son travail уже обличить pour этого convaincre человека в une грехе. personne qui est dans le péché. Аминь. Amen. Не стыжусь благовествования Христова. N'aie jamais honte de prêcher
ou bien de Apostol Pavel témoigner. a говорит. L'apôtre Paul l'a déclaré cela. La И nouvelle- дальше написано там дальше. Кто Il est помнит? écrit par la suite Ибо это есть? et que cela est. Кто знает? Il y a quelqu'un qui connaît ce passage biblique qui est la puissance de Dieu pour le salut. Амен. Amen. Не стыжусь благовествования Христова, ибо это есть сила Божья ко спасению всякому. Je n'ai pas honte pour faire le témoignage parce que c'est la puissance de Dieu pour le salut de tout un chacun. Не стыдись Евангелием. N'aie pas honte de Не l'évangile. стесняйся проповеди Евангелия. Tu ne dois pas avoir honte de la prédication de l'évangile. Стыдиться говорить о Христе, Бог говорит, что Он тоже постыдится. Si tu vas avoir honte, Amen. Dieu aura aussi honte de nous. Но Бог доверяет тебе. Mais Dieu te fait confiance. Он снабдит тебя всем, что нужно. Il t'a équipé de tout ce que tu en У as тебя есть besoin. Дух Святой. Tu as le Saint-Esprit. У тебя есть Дух Tu as Святой. le Saint-Esprit. У тебя есть Дух Tu Святой. as le Saint-Esprit. У тебя есть Дух Святой. Tu as le Saint-Esprit. Дорогая церковь, Chère у нас есть Дух Святой. Nous avons le Saint-Esprit. У нас есть Дух Святой. Nous avons le Saint-Esprit. Молись об этом. Prie par rapport à Боже, cela. я уже потерял это вкус к Евангелию. Seigneur, j'ai déjà perdu ce goût à l'évangile. Это даже ушло из моего обзора. Cela même est sorti de mon regard. Верни Евангелие передо мной. Fais revenir l'évangile devant moi. Послушай, Écoute-moi. когда ты кому-то сказал Евангелие, Et quand tu as partagé l'évangile à ты quelqu'un, придешь сюда, tu viens ici, ты захочешь, даже с этим братом ты не разговаривал вчера, ты захочешь с кем-то поделиться, ты и ему скажешь об этом. même si avec un frère tu n'avais pas parlé hier, aujourd'hui tu vas parler avec lui parce que tu veux Даже partager если ce с ним que не tu as fait. разговариваешь, потому что ты Même захочешь si tu ne parles этим pas avec lui, поделиться, этой tu veux радостью. partager cette joie avec lui. Евангелие меняет нас. L'évangile nous change. Евангелие меняет церковь. L'évangile change l'église. Евангелие снова позиционирует церковь на нужные рельсы. L'évangile positionne l'église sur les bonnes rails. Итак, Et voilà. не стыдись благовествованием Христова. N'aie pas honte le témoignage de Jésus-Christ. Это сила, C'est la puissance, не твоя сила, pas ta puissance. поэтому не стыдись. Voilà pourquoi n'aie pas honte. Это не твоя сила, не C'est pas ta стыдись. puissance, n'est Это pas honte. сила Божья. C'est la puissance de Бог Dieu. не отвечает за C'est Dieu Евангелие. qui répond à cela. Это сила C'est la puissance. Божья, не твоя. La puissance de Не Dieu, стыдись. pas ta puissance. N'aie pas honte. Говори. Parle На том уровне, как ты можешь. au niveau que Делись tu peux. Евангелием. Partage И будем молиться. l'évangile. Et nous allons prier. Аллилуйя, Господь, спасибо тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим за это собрание. Nous te remercions pour ce culte. Благодарим тебя, Господь, за твое слово. Nous te remercions pour ta parole. Благодарим тебя, Царь царей, что ты здесь среди Nous нас. te remercions, le roi des rois, que tu es parmi nous. О, Господь Бог, Oh Seigneur Dieu, Евангелие, l'évangile, благая весть. la bonne nouvelle, Это то, что в твоем сердце. c'est ce qui est dans ton cœur. Это то, что в твоем сердце, C'est ce Господь. qui est dans ton cœur, Это Seigneur. то, что ты хочешь. C'est ce que tu veux. Это то, что ты желаешь. C'est ce que tu désires. Чуй, Боже, мы несли людям Que благую nous pouvons весть. porter aux gens la bonne Господь nouvelle. Бог, Seigneur Dieu, во имя Иисуса au Христа, nom de во Jésus-Christ, имя au Иисуса, nom de я Jésus-Christ, прошу тебя, je te demande я прошу, Je te demande. чуй по милости и благодати Твоей, et que par ta grâce et par ta сила bonté, Евангелия она воскресла в нас. que la puissance de l'évangile Чуй, soit сила ressuscitée en Евангелия nous. снова в нас воскресла, Que la Господь. puissance de Чуй, l'évangile мы soit понимали, ressuscitée en nous, que nous что comprenions нам нужно que благовествовать. nous avons besoin d'aller Господь, apporter мы не les bonnes nouvelles. закоснели, Боже, всякие проблемы, какие нужда, Господь. Et sans pas que nous enlever le focus sur les problèmes et Но les чтобы, besoins. Господи Боже, мы подняли взор Et que nous élevons со nos своих yeux проблем. de nos Мы péchés, подняли взор de nos problèmes, изнутри здания церкви. de Мы l'intérieur de la подняли взор bâtisse, nous из enlevons жизни брата, из жизни сестры. de la vie du frère Мы et de la повернули sœur взор на мир. et que nous Мы несли retournons nos мир regards Евангелию. au monde que Мы nous apporte несли мир l'évangile, Евангелию. que nous leur Во apportons имя l'évangile Иисуса Христа. au nom de О, Jésus-Christ. Отец, О, Пère. Евангелие — это сила Божья. L'évangile, c'est la puissance Евангелие de — Dieu. это твоя сила. L'évangile, c'est ta И мы puissance. хотим, чтобы сила твоя проявлялась. Et nous voulons que ta puissance se И ты révèle. говоришь, тогда проповедуй Tu as Евангелие. dit en ce Ты moment, увидишь allez мою prêche. силу в действии. Et tu verras ma Чудеса и puissance en знамения action. будут сопровождать. Les miracles et les prodiges Проповедуй vont Евангелие. accompagner. Это сила Божья. Oui, la puissance, Это есть моя сила. c'est ma puissance. Это есть моя сила. C'est ma puissance. Проповедуй Евангелие. Prêcher Это l'évangile, есть мое дело. c'est mon Ты œuvre. позаботься о моем Tu деле. veux s'occuper de mes Я affaires. позабочусь о твоем деле. Je veux m'occuper de Ты tes позаботься о affaires. моем деле. Tu s'occupes Я de mes позабочусь affaires. о твоем доме.
mnie. Je veux m'occuper de ta Ty maison. moją dzielę. Tu s'occupes Ja de mes pozaboczu o affaires. twoich dzieciach. Je veux m'occuper de tes Ja enfants. pozaboczu o ciebie. Je veux m'occuper de Ty toi. pozaboczu o moją dzielę. Tu veux t'occuper de ma Twoją maison. dzielę jest Ewangelię. Mes affaires, c'est Gospod, l'évangile. spasiba Ciebie. Oh Seigneur, te Za remercie Ewangelię, pour l'évangile który przynosi życie do qui życia. apporte la vie à l'intérieur de Ewangelię l'église. воскресает nas. L'évangile nous ressuscite. Ewangelię jest nas żywymi. L'évangile fait de nous vivants. Ewangelię L'évangile оживляет. nous vivifie. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Прославляем Тебя, Господь. Nous te glorifions Seigneur. Прославляем Твое имя. Nous glorifions ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Прославляем Тебя, Господь. Nous te glorifions. Спасибо Тебе. Merci. Благодарим Тебя. Nous te remercions Seigneur. Alléluia. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. И мы будем славить нашего Nous Господа. allons glorifier notre Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. И мы будем жертвовать. Et nous allons s'aimer. Пожалуйста, S'il vous plaît. кто любит Господа, Qui aime le Seigneur, послушайте, от Écoute-moi, сердца du у тебя cœur, есть чем поделиться с ним. tu dois avoir Когда quelque chose à мы partager любим, мы avec хотим lui. делиться тем, что есть Quand у nous нас. nous aimons, nous voulons Мы partager не ce que можем nous avions. поделиться того, чего нет у нас. Je ne peux pas partager ce que Но nous мы n'avons делимся pas. тем, что у нас есть. Nous partageons de Поэтому ce que если у nous тебя avions. что-то есть, Si tu as ты quelque можешь chose, этим поделиться со tu своим peux любимым Господом. partager avec ton Dieu. Alléluia. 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 Здесь это на Украину, Ici c'est pour здесь l'Ukraine. это для церкви. Ici c'est pour l'église. Аллилуйя. Alléluia. Хвала, хвала и слава. Воздай ему всю славу. Господь, мы Аллилуйя. благословляем эти финансы. Seigneur, nous bénissons ces finances. Мы благословляем Божьи эти даяния. Nous bénissons ces dons. Господь, я провозглашаю Seigneur, je déclare победу в жизни твоего народа. la victoire dans la vie de ton peuple. Я молюсь об устройстве в жизни каждого. Je prie pour que chacun puisse avoir le succès dans sa vie. Господь Бог, Seigneur Dieu, провозглашаю исцеление там, где je болезнь. déclare la guérison là où il y a la maladie. То онлайн также мы провозглашаем исцеление. Même ceux qui sont en ligne, je déclare la guérison. Le succès dans vos Во affaires. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Отец, мы благодарим Тебя, Père, nous te remercions что Ты que здесь tu es ici и Ты любишь нас. et que tu nous aimes. Мы благодарим за Духа Святого, Nous te remercions pour le Saint-Esprit который с нами. qui est avec nous. Ты сказал, лучше, Tu as dit c'est mieux чтобы ты мог уйти. que tu puisses partir. Потому что если ты не пойдешь, Parce que si tu ne pars pas, он не смог бы прийти. et lui ne pourra pas venir. Господь Бог, Seigneur Dieu, когда Дух Святой пришел, quand le Saint-Esprit est venu, значит, все церкви по всему миру, ça veut dire que toutes les églises dans le monde, у них есть Дух Святой. ils ont le Saint-Esprit. Нет такого места, Il n'y a pas un endroit где бы они могли бы иметь Духа là où Святого. ils ne peuvent pas avoir le Saint-Esprit. Потому что Дух Святой, он везде. Parce que le Saint-Esprit est omniprésent. Иисус, ты только был в одном месте. Jésus, tu étais seulement dans un seul endroit. Спасибо тебе за Духа Святого. Merci pour le Saint-Esprit. Спасибо, что ты не оставил нас сиротами. Merci que tu nous as pas laissés orphelins. Сиротами в смысле, потому что сироты это те, которые не имели защиту. Значит, мы имеем защиту. Les orphelins, c'est ceux qui n'avaient pas la protection, mais nous, nous avons la protection. Сироты были те, которые не имели, кто заботится о них. Les orphelins, c'est ceux qui n'avaient personne qui va s'occuper d'eux. Но Господь сказал, Дух Святой, он будет защищать, он будет помогать, он будет заботиться о нас. Mais Seigneur, tu as dit, le Saint-Esprit va nous aider, va s'occuper de nous, va nous protéger. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Спасибо за Духа Святого в жизни каждого здесь. Merci pour le Saint-Esprit dans la vie de tout et chacun ici. Слава всегда будет Тебе, Господь Que Бог. toute la gloire ne revienne qu'à toi И честь. et l'honneur. Во имя Отца, Au nom du и Père, Сына, и du Святого Fils et Духа. du Saint-Esprit. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, дорогая церковь. Gloire à Dieu, В chers воскресенье églises. мы продолжаем эту тему. Le prochain dimanche, nous continuons le thème. Хорошая тема, пусть Бог C'est un благословит. Я bon вас thème. всех приглашаю. Que le Seigneur vous bénisse. И J'invite tout le monde. также приглашаю вас в эту пятницу. У нас тут молитва. Je vous invite ici le moment. Ce vendredi, nous allons avoir la prière. Молитва у нас проходит здесь с 7 до 8. Nous avons Добро пожаловать. le culte de prière ici de 19h à 20h. Vous êtes les Пусть Бог bienvenus. благословит всех нас. Que С le миром Seigneur nous Божьим. bénisse avec la paix Amen. du Seigneur. Amen.